Салют организма. Сейчас мы заценим алмазную чашку DeWalt. Потом расскажу, почему свистит шланг у пылика. И на закуску покажу, как сделать переходник для инструмента. Погнали. Кстати, сейчас место переходника от шланга к кожуху занимает бумажный скотч. Короче, задача следующая: нужно почистить стену от нескольких слоев обоев и штукатурки. Вода и шпатель ее не берут. Купил алмазную чашку и фирмовый кожух Nushem DeWalt. На кожухе имеются щетки, чтобы пыль не попадала наружу. Специалисты YouTube обклеивают эти щетки бумажным скотчем, чтобы меньше стирались от трения. Но из-за скотча возить по стене алмазную чашку очень некомфортно. Как будто ее что-то тормозит. Чуть позже я снял скотч и работать стало гораздо лучше. Говорят, что эти щетки сменные. Но официальные представители сервиса это не подтвердили. Так что пользуйтесь аккуратнее. Алмазная чашка прекрасно снимает нанесенную штукатурку и саму гипсовую стену. Но очень плохо снимает бумажные обои. Просто скользит по ним. Чашка DeWalt имеет внутреннюю резьбу, поэтому ее не надо дополнительно притягивать гайкой. В общем, в работе показала себя хорошо. Советую. Снимает слои плавно. Только не увлекайтесь. Кожух хорошо спасает от пыли. Пункт 2. Почему свистит шланг от пылесоса? Потому что на вашем шланге имеются параллельные внутренние кольца, или ребра, или выступы. Воздух, проходя сквозь них, и создает этот дикий свист. Чтобы не свистело, шланг должен быть спиралевидный. Либо наконечник не должен иметь никакой внутренней резьбы. Воздух будет закручиваться по спирали и не издаст свиста. А сейчас покажу, что приспособил в качестве переходника от шланга к адаптеру для инструмента DeWalt. На глаза попалась канализационная труба 40 мм. Отрезал ножом лишнее, примерил адаптер и обрадовался. Подошло идеально. Адаптеры сидят очень плотно. Шланг для циклона также купил на Алике. Ссылка будет в описании. Надеюсь, инфа пригодится кому. Появились вопросы? Не стесняйтесь, спрашивайте. Если знаю, отвечу, а если не знаю, то и не отвечу. Ну все, покеда.